BMW X3 F25 кузов. Скрипел передний стеклоподъемник. Так, вот обшивку сняли. Можно полностью не снимать, главное освободить. Вот блокировка. Смазал все направляющие и внутри, и дальше. Но скрип не проходил. Оказалось, все дело в ролике. Так, все будет видно его. Вот там он прячется. Брызнул такой силиконовой смазкой. Вот. Прям туда, побольше, прям на этот ролик. И все, скрип прошел. Вот так избавились от скрипа.